Добрый вечер, церковь. Мы очень рады, что вы здесь собрались. Сегодня мы начинаем второй день дня рождения нашей церкви отмечания. И надеемся, вам очень понравится программа. Пусть Бог вас благословит. One, two, yeah, that's good.
Святым Сыном и Духом Святым. Аминь. Thank you.
Praise the Lord. Christ is risen, he is alive. I am with God.
burning in the morning and it was good then too. And I'm so shocked and good to the cause the king of the king was just a fine style. Despite all he was still holding his body down. So after just 3 days, he is alive. Christ is risen, he is alive. I'm here because he is alive. I'm rejoiced because he is alive. I'm happy, happy. He is alive. Christ is risen, he is alive. Thank you.
suspicion that I'm still a man in need of a Savior. Please, you can say something sentence to your neighbor around you. Yes, if you don't know the name of your neighbor, please, you can ask the name of your neighbor. Hallelujah. Ask the name of your neighbor who is right and left from you. Yes, someone's 3-4 people around you if you don't know the name of your neighbor. That is good. Und Gott. He's faithful. Und Willen. Amen. Amen. He's faithful. Und Willen. Say to neighbor, my God is faithful. Скажите ему соседу, мой Бог верен. Hallelujah, my God is faithful. Мой Бог верен. Praise the Lord. Слава Богу. Share with you this evening already our second day of our 10th anniversary. Я хотел бы поделиться с вами вот в этот второй день уже нашей годовщины. It's already 10 years. Уже 10 лет. Really is amazing to see past time and see the ways what God show us, the way what God permit go. И это очень, очень потрясающе смотреть назад и видеть в прошлом, как Бог нас поддерживал, как Он вел нас. Было много разных моментов. Very, very happy moments. Много разных моментов. Very happy moments and also very painful moments. Много и болезненных моментов. Can we have anyone first? Very happy moments, but also very painful moments. Много счастливых моментов, но много и болезненных. As part of the ministry, как часть служения, я должен быть честен с вами. Если ты начинаешь служение Богу, ты должен понимать, что в этом также есть большая радость и огромное наследие. Самая большая привилегия — это быть служителем Божьим. Но также мне нужно быть честным с тобой. Часть служения это является также страдание, это боль в какой-то мере. Боль, страдание. Это часть служения Христу. Потому что ты служишь не машинам или камням, ты служишь Богу. Ты служишь людям. Yes, people who are from flesh and bones. Людям, которые из плоти и костей. Понимаете, мать? Если ты понимаешь, скажи аминь. Praise the Lord. Say to me, you are so precious for me. Скажи своему соседу, ты очень, очень драгоценен для меня.
Ты очень драгоценен для меня. Слава Богу. Пожалуйста, открой свою Библию в Луки 10. С первого стиха. Я буду читать на русском. С первого по третий стихи. После этого избрал Господь и других 70 учеников и послал их по другим традиционным своим на всякий город и место, куда сам хотел идти. И сказал им, жатвы много, а делателей мало. И так молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Идите, я посылаю вас, как ангелов среди волков. Аминь. After these things, the Lord appointed other 70 also and sent them two and two before his face into every city and place whither he himself would come. Therefore said he unto them, The harvest truly is great, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he would send forth laborers into his harvest. Go your ways, behold, I sent you forth as lambs among wolves. Ты можешь закрыть глаза, и мы помолимся этой молитвой. Спасибо, Отец, за твою любовь. Спасибо, что ты собираешь нас сегодня как одну семью. Спасибо за твою любовь. Because you forgive us all our sins. Потому что ты прощаешь нам все наши грехи. Thank you, Lord, because you restore us. Спасибо, что ты восстанавливаешь нас. Thank you, Lord, because you redeem us. Спасибо, что ты нас спасаешь. And you written our names in the book of heaven. И ты написал наши имена в книге жизни. Father, Отец, our prayer today is even. Наша молитва сегодня это. We want to be faithful to you till the end. Мы хотим быть верными тебе до конца. We want to go till the end. Мы хотим идти до конца. Let us, Lord, keep faith till the end. Пусть, Отец, мы будем хранить эту веру до конца. In Jesus' name we ask. Во имя Иисуса мы просим. Amen. Аминь. Praise the Lord. Слава Богу. Praise the Lord. One of the biggest enemies today of the Christianity of each Christian. Один из самых больших врагов христианства сегодня. Is simple have a formal style of life. Это просто обычный образ жизни. Not any difference among a Christian and a person who don't know God. Нет никакой разницы между человеком, который назвал себя христианином, и человеком, который не знает Бога. I listened to a story about one person. Я слышал историю одного человека. Worked more of 20 years in a factory. Который работал более 20 лет на заводе. And after some time. И после короткого времени. He met a believer friend. Он встретил христианина верующего друга. And his friend asked him. И этот друг спросил его. In your factory, your friends know you are a Christian. Знают ли на твоем там где работаешь, на твоем рабочем месте твои друзья, что ты христианин? No one. Он сказал, нет, конечно, нет. Нет. I work there 20 years. Я работаю 20 лет там. I keep myself very well. Но я храню себя очень хорошо. No one need to know I am a Christian. Еще я должен знать, что я христианин. You know, понимаете, что я говорю? It's very interesting to know. Очень интересно знать. The Lord said, "You as Christians are the salt and the light of this world." Господь сказал, что вы как христиане являетесь солью и светом для этого мира. As part of the Christianity, как часть христианства, is our mission. Является также наша миссия. To share the word of God with others. Делиться словом Божьим с другими. To testify about Christ to others. Свидетельствовать о Христе другим. If my word, если мое слово, don't have any power. Не имеет никакой силы. If I don't carry with me any testimony for the people around me, если у меня нет никакого свидетельства, которое я могу рассказать с людям вокруг меня, in this case, my soul and my life lost power. В этом случае моя соль и моя жизнь теряют силу. You know? И мой свет. The soul. Вы знаете, соль is the substance, это субстанция, who give a taste to the food. Которая дает вкус пищи. Amen. And second, и во-вторых, soul is this old, very old in history. The people know soul will protect the food from the infection. Люди также знают, что соль она хранит продукты от разложения. This is
Люди знали об этом свойстве соли очень давно. Я хочу сказать, драгоценный брат и сестра, если вы, как дети Божьи, не касаетесь этого мира, in this case, в этом you mean a soul don't have anything. No, смысл ваших солей не имеет вообще смысла никакого. If you continue to be simple in the bottle, если вы продолжаете быть просто в закрытой бутылке, do you understand it? Понимаете? The meaning of this bottle is when I use this soul and I put with my food, with my salad, with cucumbers, with tomatoes. Oh, it's very tasty. But if my soul is only in the bottle. Миссия, или, скажем так, предназначение соли, это чтобы солить что-то, то есть какие-то продукты. Но если она просто хранится в определенной посуде, в чем смысл ее? Соль должна иметь связь определенную с, или соприкосновение с другим продуктом. If it's not contact with the food, if it's not contact with the meat, if it's not contact with that substance, this substance can be very not tasty and even more dangerous, this product can be putrefied. Если нет соприкосновения соли с продуктом, то вкус может быть потерян, может быть даже разложение. Понимаете меня? Brothers and sisters, here we read a very important part in the New Testament. Братья и сестры, здесь мы читаем очень важное место в Новом Завете. The Lord said, Господь говорит, you will my test, my witness in all this world. Ты будешь моим свидетелем по всему миру. I send you, вы будете моим свидетелем. I send you as lamb among the wolf. Я посылаю вас как анца среди волков. My question to today in this evening is, мой вопрос сегодня тебе это следующий. What can do the little lamb against the wolf? Что может сделать маленькая овечка, маленький агнец против волка? Что он может сделать? Nothing. Ничего. Понимаете меня? All the trust of the lamb, all the trust of this lamb is because his pastor will protect him. Все, на что может надеяться этот агнец, на то, что его пастор будет его защищать. This is faith. Это вера. This is faith. Это вера. Yes, we're living in very, very, very difficult time. Да, мы живем в очень сложное время. But it's not the reason to give excuse. Oh, I'm living in very horrible times. The reason because I cannot testify of Christ. Но это не оправдание. То есть мы не можем говорить, что так как мы живем в такое плохое время, мы не можем свидетельствовать о Христе. If I will speak about Christ, people will love me. Если я расскажу о Христе, люди будут смеяться с меня. If they know I'm a Christian, they will reject me. Если они знают, что я христианин, они отвергнут меня. If in my university the people will know I'm a Christian, then they will say, oh, I am a stupid man. Если в моем университете знают, что я христианин, они скажут, что я глупый человек. You understand? Понимаете? Brothers and sisters, remember. Братья и сестры, помните. The Lord said, Бог сказал. If you are ashamed of me in this world, если ты постыдишься меня в это на этой земле. Among this generation, which is evil and is evil and dirty, let's say. В этом поколении, которое злое и грязное, скажем так. Понимаете, о чем говорю? Коррумпированное, грязное. When the people don't have shame to see different kind of pictures and different kind of magazines. Когда у людей нет стыда вообще, нет, ну как бы совести смотреть грязные изображения. They don't have any shame. У них нет никакого стыда по этому. Бог сказал, что если постыдишься меня в этом поколении, который вот сел там, я постыжусь также и тебя на небесах. Давайте просто запомним это очень важный элемент. Понимаете меня? Assault. Как соль. I need to have the connection with the world. Мне нужно иметь соприкосновение с миром. If I am in my bottle, если я в своей бутылке, oh, I am among Christians. Я среди христиан. Around me also is salt. Вокруг меня тоже соль. All my friends simply are Christians. Все друзья мои христиане. Salt plus salt plus salt. We are a lot of salt. Нас вот соль такая собралась. We are very, very tasty. Мы очень вкусные. Excuse me. Простите. But the mission of the soul. No, миссия соли. Is to have the connection what that substance what is insipid. Yes, insipid.
Есть миссия соли — это иметь соприкосновение с тем, что не имеет вкуса. Понимаете, о чем я говорю? Кто понимает меня? Это причина, почему я сегодня хочу пригласить тебя. Подумать. Как много друзей не христиан у тебя есть? Если у тебя есть только друзья христиане, я уважаю тебя, я люблю тебя. Но ты в опасной ситуации. Опасная ситуация, когда ты имеешь связь только с солью вокруг тебя. Тебе нужно иметь связь с людьми, у которых нет соли, которые не знают Христа, которые не знают вкуса жизни с Христом. Аминь. Кто знает вкус жизни с Христом? Это богатство в тебе. Аминь. Это то, чем мы должны делиться с другими. Христос во мне. Слава моим дежурным. Аллилуйя. Praise the Lord. Аминь. You don't say. Бог сказал. The harvest is very, very big. Много урожая. But the workers are few. Но работников, служителей мало. I want to invite you this evening, brothers. Я хочу пригласить вас сегодня в этой church.